Что задержан? За то, что подозревают меня, что я стрелял в людей. Взял машину, белая газелька, грузовая. Со мной сел мой сосед. Я ему предложил, говорю, хоть поехали со мной, маму заберем и сестру, там стреляют очень сильно. Он был выпивший сильно, и он был с автоматом. Мы поехали, Андрей говорит, останавливай машину. Я остановил машину, потом он выходит, идет к этим людям, начинает что-то там кричать. Я сидел в машине, Он сказал мне, с машины не вылазь, если я свернусь. Он начал что-то там кричать, потом я почуял выстрелы. Сколько выстрелов? Много выстрелов. Очередь? Да. Потом он вернулся назад, быстро прибежал, у него был еще телефон, он где-то взял, походу, там у них, телефон и деньги были у него. Так. Он говорит, сейчас заводи машину, поехали. Я говорю, я начинаю спрашивать, что случилось. Он берет, наставляет автомат так на меня, говорит, давай поехали быстро, типа.